магазин сейчас смотрим, магазин четыре раза залетал. За оружие сразу пацаны взялись. А? Вот ехали вон. За оружие сразу взялись. А ну все, магазинчик уже а все закрыли. магазин не работает, район называется Юбилейный. Туда, короче, вот сюда, гражданских поводов человек 600 все побито. Все да. Вон он. В квартиру да. да в квартиру залетел снаряд полностью, он разрушен. полностью разрушенный. Короче, у Да, провода полностью. Я сколько я сюда, сюда Дырку закрыл да, берется, больше, я. Кабель дальше автовокзал. Советники. А мы едем на выезд по посту. В сторону Дебальцева или куда? Да, мы граничим а? с Дебальцева, с, с, Витлогор, с там вот на пувон тоже снаряды залетели. Да, вот зачем применить вообще общежитии, оно в крышу угадал. Крышу нормально. Да, да. Ну, туда прям басла. Металлисты тоже классно работают. После обстрела металл собирают четко. Ну, угадал это. Поведет, ну, месяц назад, ну, да, что, жили, да просто? Это где он? Ну, то виднеется, да? да, Прямо видишь? Да, да, да. да, да. центральная вытянули На Да. Лучше, блять, вытянули нам. От, суки. Нам на нас. Да, смелый приедем, я тебе покажу, А кто а его вытянул? Михалыч, Михалыч да. Ну, память. Да, там, нахуй, целый хвостовик, ебать. Хуй разорвался, нахуй, взрылся, нахуй.

Ты, нахуй. ты, ты посоветуй там растяжек, лена, я знаю, Кажется, дорог, дорогу <свист> знаю Валера <свист> я в курсе блядь. Куча этим <вас> с... <свист> На этим с этим с этим с этим с на с этим с этим с этим с нахуй, Не я командир. давай пойдем за лес и пизды. Нас не другой вариант? Напьемся, прям с собой еще идем до них бухать. И все равно им пизды тут А, вот там желая, да? Как правильно называется это? Ну, вообще вот это, да. Сооружение. Блиндаж, да. Блиндаж. Получается, это защитное, а там еще внизу жилой, правильно?